вечер. Уже конец августа. Скоро 20 августа. Осенью пахнет. Прохладный вечер. Пруды. Вот такие лавочки-качельки. Прикольно так сидеть возле пруда, медитировать. Вечера уже темные, рано темнеет. Дело ближется к осени. Мостики. И на них благоухали петунии. Но все подвядает. Вот только корзинка красивая осталась. Остальные уже отцветают. Вот такие вот невзрачные кустики. Нет уже той красоты. Нет того запаха. Благоухание петуни. Тишина и благодать. Там вон тоже арки из петунии поувядали. Вот скоро все поубирают. И верба уже желтеть начала, редеть, подсыхать. Вдоль берега полукругом посажена верба. Мостик. Нет уже того цвета. Ну, я это не говорю, это понятно. Вот так вдоль берега, прям в воде, растет верба.